İşte dostlar, biz güzel mültfilmni baktık, güzel keyifli endi tolduk. Ve men bilesem endi ciddi bir suhbatga geçmege gerek. Ne için ciddi? Çünkü ciddi bir sport hakkında biz bugün laf eteceğiz. Ve bugünkü studiyamızda endi misafirlerimiz de var. Takdim edersin? Takdim eteyim. Elbette ki ciddi sport hakkında laf edeceğiz ama inanamız ki bizim suhbetimiz sizler için pek meraklı ve kuvvançlı da olacak. Şimdi biz dostlar boks hakkında laf edeceğiz. Şu cümleden stüdyamızda misafirler Mehmet Bey Yadgarov boks boyunca idmancı ve onun talebeleri Ayder Bey Azamatov ve Emir Bey Abduveliyev. Buyurunuz bizim suhbetimizge. Сelamun алейкум, hoş geldiniz, sabahınız hayırlı olsun. Как настроение? Аллах шкур, все хорошо. Как вы к нам доехали? В принципе, дорога недалекая, но все же. Не, мы утром встали, пробежались. Нормально все проехали, все без проблем доехали. Машаллах. Как начинается ваше утро, Мамед Бей, зачастую? Как тренера, как спортсмена? Раньше оно у меня начиналось с пробежек, с кроссов, а сейчас чуть изменилось немножко. Уже не так профессионально занимаюсь, работаю тренером. Уже с утра чуть другие дела начинаются. Ну, в основном тренировки утренние, потом опять в обед тренировки и вечером. В основном работаем, готовим наших юных боксеров. Хочется воспитать чемпиона мира, олимпийского чемпиона. И мы думаем, что с таких маленьких, с такого маленького возраста, думаю, что мы начнем и думаю, воспитаем первого крымского олимпийского чемпиона. Машаллах, мы надеемся. Айдар и Мира, вы находите по утрам время для тренировок? Да, находим, Да, встаем, каждое утро встаем. То разминаемся. есть это обязательно каждое утро делать разминку, Да. да? Конечно. Правильно? Айдар Бей, как начался ваш спортивный путь, почему вы пришли в бокс и насколько давно вы занимаетесь? Я занимаюсь 4,5 года боксом. Просто я пришел на бокс, меня ходили друзья и позвали сюда. И я не пожалел, что пришел. Мне очень нравится этот вид спорта. Машаллах, Эмир Эмир? Бей. Я занимаюсь уже на протяжении 5 лет. Вот. В зал я начал ходить чуть раньше. Ну, к другому тренеру. Там раньше 2 тренера было по боксу. Вот. Сначала к нему начал ходить, потом он уехал. И через некоторое время меня бабашка устроил к тренеру. Как гузель. Мамед Бей, а как начинался ваш спортивный путь? У меня вообще, я начал заниматься футболом буквально 15 минут. Ну, так получилось, что мне там не понравилось, я... Сразу не теряя времени. 13 лет мне было тогда. Я уже с маленького спортзала нашего запасного уходил, зашел в спортзал. И так как там как раз началась тренировка по кикбоксингу, тогда кикбоксинг был. И тренер мой первый, Григорьев Вадим Анатольевич и Григорьев Анатолий Семенович. Это мои тренера и, как скажем, наставники, и даже, можно сказать, чуть больше. Это мои помощники в жизни, которые меня очень много помогли, отучили. Это, в частности, Анатолия Семеновича касается. Ну и вот так вот начался у меня долгий, такой тяжелый. Сначала тяжело было по утрам вставать, тренироваться, там, слова надо держать. А тренер у меня такой, Анатолий Семенович, сказал, значит, ну, как он любит говорить, назвался грузием, полезай в кузовок. И вот мне всегда тренировался, и потом, как, по кикбоксингу выполнил норматив мастера спорта, потом переехал на некоторое время в Москву, еще при Украине, в 2003 году. Там по спорту тоже поехали мы, выиграл турнир, и долгое время боксировал за сборную России. С 2003 года я гражданин России получился, и в Крыму первый мастер спорта России с 2003 года. Потом опять в 2005 году переехал в Крым, выполнил норматив мастера спорта Украины и боксировал по любителям недолго. Потом перешел в профессионалы, боксировал за компанию братьев Кличко. От них я провел 18 боев. Я провел. Также в тандеме с моими тренерами, с Вадимом и Анатолием Семеновичем. Потом мы перешли в Россию, и так как получилось, что Кличко забыли нас в Крыму и сказали, что с боксерами с Крыма мы не имеем никакой сферы деятельности, пришлось попрощаться. Я занимаюсь своим сейчас любимым делом, тренирую. Так что
не жалуемся, все прекрасно. В приход в Россию, скажем так, у нас много изменений в хорошую сторону. Первым делом, вот только как мы перешли, у нас поменялся глава нашего Бахчисарайского района Дердаров Рифат Якубович, который очень хорошо относится к боксу и не может просто закрыть глаза. И когда касается, чтобы нам помочь, он даже, скажем так, с улыбкой к этому относится. Нам первый раз была помощь такая, что мы выезжали в составе этих же ребят в Казань, город Елабугу, в Татарстан, вернее. Татарстан, город Елабугу, где мы боксировали с местными боксерами, где мы у них выиграли со счетом 4-3. Да, 7 боксеров я возил, мы выиграли у них 4-3. Они нам, конечно, были очень довольны, что мы приехали, но не были довольны, что мы у них выиграли. Да. Нас встретили очень гостеприимно, показали свою культуру, как живут. Нам тоже очень понравилось. Подарили нам ринг, перчатки. В связи с этим у нас сейчас в зале, благодаря опять Дердару Рифату Якубовичу, у нас есть и ринг, и экипировка соответствующая, современная. И тренируемся, не жалуемся, все хорошо. Все, Гузель. Очень, да, действительно классно, что у вас вот уже налаживаются дружеские отношения с другими, да, субъектами Российской Федерации. И что самое приятное, что радует, что наши крымские спортсмены, наши соотечественники, крымские татары, достойно могут представить нас на уровне всей России и быть не хуже, чем другие, а даже лучше. Конечно, конечно. 4-3. 4-3. Мамедбей, вот все-таки спорт, когда занимаешься ты спортом лично, это другое. Воспитывать кого-то – это большая ответственность и уже совсем по-другому, да, ощущаешь. Как вы вот помните вот этот переход именно в тренерскую деятельность? Легко ли было вам и как находили подход к деткам? Ведь это дети, и к ним надо как-то особо найти подход. Я вам отвечу так. У меня очень серьезная пройдена школа бокса. Это, опять же, вернусь к своим тренерам. У меня не было такого, что, например, где-то у меня не получилось, чтобы меня по головке погладили и сказали, ничего страшного, Мед, сегодня у тебя не получилось, завтра получится. Были не такие времена. Я вам скажу, что когда я тренировался, это на 97-98 год, тогда клубов было всяких мало. Карате, там только начинался, кикбоксинг. Бокса, так называемого, у нас в Бахчисарае не было, только вот в Симферополе, в Тавре он был. И получается, что футбол, карате и кикбоксинг. И людей было очень много. Например, если ты не тренируешься, тренер смотрит, ты не тренируешься, значит, тебя могут выгнать. Есть на твое место приходит другой. Это не как сейчас, мало людей. Приходилось доказывать. Все время кулаками, как говорится, своими доказывать, что что-то ты можешь. И потихоньку тренера начали замечать, что у человека не только есть настрой и желание, но он настроен дальше идти. Так получилось, что тренировались, и вот до такого дотренировались. Айдер и Мир, вот как бы бокс это такой опасный вид спорта, но вы парни, вам нечего бояться, а вот как родители, например, когда отправляют вас на соревнования, они не переживают, что там получите какую-то травму, близкие ваши знакомые, возможно, друзья переживают за вас, когда идете на соревнования? Конечно, переживают. Первое время, да, переживали. Сейчас уже как более-менее нормально Уже относятся к привыкли. этому. Они говорят вам, хватит уже, научился за себя постоять, и уже больше не надо, не говорят. То есть поддерживают, да, вас? Да, конечно. Мамедбей, вчера у нас в студии была девочка, и она была каратисткой. Встречаются ли девочки-боксеры? Конечно. У нас девчонок вообще не тренирую, но у нас так получилось, что пришла девушка, Диана Хайбулаева. Я ей сказал, что я девчонок, говорю, не тренирую, но она была так настолько усердно, что я думаю, ладно, думаю, одна тренировка, думаю, на этом закончится все. Я ее загрузил по полной, там, так же, как и ребята выполняют, так девочка выполняла с ними наравне. На сегодня, смотрю, опять в строю. Так продолжалось в течение месяца. Потом смотрю уже, в пары рвется, хочет в парах работать. Не вольный бой, а отработки. Уже и в парах отрабатывает неплохо. И так получилось, что
на, как вот сказать вам, чемпионат Крыма. Значит, уже проходил чемпионат Крыма, и мне предложили, есть ли у вас девушки? Я говорю, у меня есть девушка, да, но я говорю, боюсь, стесняюсь, а родители ее об этом не знают. По сей день не знают. Она перчатки у меня под ринг прячет. И так получилось, что я ее отвез на Уже чемпионат. знаете. Нет, не знаю. Не знаю, сейчас, может, Уже узнают. Да. знаю. Я извиняюсь перед родителями, конечно, что так получилось. Я ее отвез, вот, и пацаны тоже приезжали. У нас очень много приехало поддержки. Ее уважают. Она у меня, ну, как главная староста группы нашей. Записывает все. Ну, такая вот у нас она. И на чемпионате Крыма она у нас в первом раунде на первых секундах нокаутировала свою соперницу и стала чемпионкой Крыма. И я ей сказал, что все на этом. У меня, ну, когда она боксировала, мне было чуть не по себе. Переживания. Да, но когда она закончила бой, мне стало... У меня чуть Ну, это длилось недолго, да? Несколько секунд. плечи у меня чуть пошире стали такие. Ну, Гордость, да? гордость, да. И на этом я ей сказал, Диана, говорит, ты молодец, чемпионка Крыма, все, хватит на этом. Достигла уже, да? Да. А мама, папа до сих пор не знают, что она чемпионка Крыма и что она вообще боксирует в парах стоит. И что она может... Ну, бедный ее муж, я так скажу. Но зато она будет стоять за свою семью. Да. Хорошо, чтобы не был боксером, а то у них, я думаю, На досуге. Но думаю, что спарринг она выиграет. да. Да, может. Машала bizim kızlarımızға. Да, Я. наши хазлар такие. Мамедбей, к чему сейчас готовитесь? Какие соревнования ждут ваших спортсменов? У нас сейчас на данный момент у Эмира, он 2000 года, у него переходной возраст. Он на данный момент боксировал с 2001. Сейчас чуть повзрослее стали. 8-й год уже ушел к мужикам, так скажем, больше 18 лет. Остался, 99-й боксирует с 2000-м. Айдер Азаматов у нас перешел к 2001 году, он 2002 года. И так старше. У нас на этапе сейчас переходной чемпионат Крыма. По всей России много турниров. Будем смотреть, выбирать, советоваться с нашими тренерами, старшими. У нас Бахчисарайская федерация бокса, это у нас президент есть, Кутаев Сергей Владимирович, в прошлом сам боксер, заместитель Григорьев Вадим Анатольевич, это мой тренер. Ну и я, получается, директор федерации бокса города Бахчисарая, смотрю за этим всем. И нам всем изначально, как только мы начинали, хорошую поддержку, именно плечо поставил, это наш глава Бахчисарайского района Дагдар Фатакович, которого мы очень уважаем и хотим, чтобы в дальнейшем он так помогал. Çok sağ olsun. Siz de çok sağ olunuz. Biz sizge muvaffaqiyetler tileymiz. Qırımны güzel bir şekilde taqdim etiniz. Tek galibeler ile haytınız. Biz sizge endi tilekler aytaksınız. Şimdi sizin sıranız. Пожелания нашим телезрителям, нашему телеканалу, что бы вы хотели пожелать? Юным спортсменам. Да, юным спортсменам. Давайте, наверное, начнем с ребят, а потом уже перейдем к вам. Что вы хотели Эмирбей, пожелать своим Айдербей. коллегам по рингу, возможно? Либо тем, Чтобы- кто еще думает. Я желаю, чтобы у каждого была цель. Вот, цель, чтобы вставать по утрам, ходить на тренировки, хорошо учиться. Вот. И чтобы эта цель в дальнейшем всю жизнь была. Айдер. Да, совершенно правильно. Самое главное – это цель. Если нет цели, то уже не будет этого Результат. результата. да. Результат. Надо поставить перед собой точку и идти к ней. Да. Да. Машалла. И Маша, на этом не останавливаться, идти дальше. момент ей. Ну, мне нравится, что мои пацаны, когда только начали тренироваться, я им говорил, что бы вы ни делали, вы должны знать финал этого вашего дела. И самое интересное, когда вы хотите кем-то стать в этой жизни, вы идете к своей цели. Как бы вам тяжело не было, вы не должны с этой дороги налево-направо съезжать. Должны целенаправленно идти прямо через горы, через леса, через... Ну, как бы тяжело не было. И вы обязательно придете к своей цели. Кто рано встает, тому Бог подает, правильно? Когда вы утром встали, пробежали кросс, у вас ясная голова, все делаете от чистого сердца, и все у вас получается. Хочу вашему каналу пожелать процветания, удачи, и пусть победит сильнейший. Çok sağ Чах olun. Савунус, мы, в свою очередь, желаем вам новых побед. Горды, что у нас есть такие спортсмены, такие тренера, и рады всегда приветствовать вас у нас в гостях. Так что всегда хош келдіңіз, Чах Савун. Çok sağ olun. Sağ olun. İşte seyirciler, güzel söhbetimiz kelçti ve ben belesem böyle ağaya бережі.
böyle neticelерге erişken балалар gayet kerekli bizim halkımızga. Ne için deseniz? Çünkü her daim aytkanımız gibi her bir halkının inkişafı sağlam ve akıllı balalarda, evlatlarda. Bizim halkımızda böyle balaçıklar çok ve elbette ki böyle evlatlar çok. Ve siz şimdi bunun şahidi oldunuz. Biz ise devam etmeye aşıqamız ve gerçekten de maksatlar hakkında biz bugün laf ettik. Bizim sporçularımız eğer de siz afsus ki bizim sübetimizni kaçırdınız, onu internette tapabilirsiniz. Bizim yayınımız ise devam etti. Növbetteki rubrika sizler için.